Миша, Миша, что вы думаете об этом путешествии? Ничего. Главное, чтобы стекло не отломилось. Понятно. Уважаемые дамы и господа, группа компании «Астана» приветствовать вас на маршруте похода «Ничего». От имени капитана теплохода просим вас ознакомиться с правилами типа. Вот под мост сейчас будем заезжать. А да, вон разводящийся Миша. Под мостом. В темноте. В 1703 году и в свое время являлся одной из самых молодых столиц мира. То, что было сделано Петром Великим, трудно оценить, хотя бы в силу совершенной уникальности самого факта заложения Петербурга. В истории мирового градостроительного искусства рубежа 17-18 столетий это событие ни с чем сравнить. Ни одна из европейских стран ни на своей территории, ни за морем в растущих колониях не пыталась основать город такого масштаба, тем более новую столицу Великой Империи. Стратегически очень верно, однако условия для работы были крайне суровы, поскольку земля была болотистой. Князь Владимир Федорович Адоевский описал основание Петербурга в одной из своих романтических сказок. Стали строить город, но что положит камень, то сосет болото. Много уже камней навалили, скалу на скалу, бревно на бревно. Все в себя понимает, и наверху земли одна только остается. Выбрав болотистую местность для строительства будущей столицы, поставил сложную задачу на многие К примеру, долгое время в Петербурге не построить метро. Это связано с тем, что город стоит на подвижных насыщенных угодных и долгое время технологии, которые позволяют строить. Поэтому станции закладывали на большой глубине